Привет! Признаться честно, я давно не делала какие-то арты в фотошопе, и настало время это менять. И сегодня я решила попробовать себя в челлендже на ограниченное количество времени. Я попробую создать арт вот по этому скетчу за 5 минут, за 30 минут и за то количество времени, которое мне понадобится на какую-то конечную финализацию этой работы. Ну а я больше не буду затягивать, поехали! Знали бы вы, сколько времени я не делала арты в фотошопе, и вот так сразу вкатываться в челлендж с ограниченным количеством времени, я, конечно, молодец. Но посмотрим, что из этого получится. Таймер готов, и мы его запускаем. Блин, все, ладно. Я постараюсь как можно меньше тупить и сразу действовать, потому что 5 минут — это ужасно мало. Кажется, ух, за 5 минут можно сделать столько всего. Да и нет, я сейчас картинки 100 лет буду добавлять. Примерно так. Нормально, я считаю, все хорошо. Нужно небо на дальний план. Ну, в целом нормально. Я не хочу смотреть на то, сколько осталось времени, потому что, мне кажется, я уже потратила все время и сделала вот это. Мгм. Я знаю, что здесь будет дом. О, это классно. Похоже почему-то на какой-то корабль с пропеллером, но ладно. На передний план я хотела добавить дорогу. Вот такую. Ее максимально просто увеличим. Наверное, как-то так. И в сторону уведем. Теперь мне не нравится небо. Как сложно. Ну, в целом, так и планировалось, да. Угу, конечно. Проблема с кустами. Решим их вот так. Так, я хочу вырезать вот этот туман. Ладно, пойдет. Мне нужно больше дыма на передний план. О, а может и да. Я случайно на это нажала, но, может быть, это мне поможет. По моему плану здесь должны были быть красивые щупальца, которые обвиваются вокруг дома. Как-то так? Не знаю. Наверное, вот так. Ну, цветокорить, я думаю, мы уже не успеем. Какой ужас. Просто какой ужас. Сделаем так. Нет! Да, это все, что я успела сделать за 5 минут. Я просто докидала немного картинок и сделала какие-то обтравочные маски. Сейчас у меня будет целых полчаса, и я попробую сделать все это заново, но уже за 30 минут. В этом деле главное не обманывать себя в том, что 30 минут — это очень много. 30 минут — это очень мало, поэтому нужно действовать как можно активнее. Сразу стараюсь как-то, возможно, поаккуратнее что-то делать. Мне очень не нравится вот это дерево. Будем считать, что так оно не мешается. Я очень стараюсь, но во всех челленджах на скорость нервишки просто шалят. И мне кажется, если бы я не записывала, я бы делала все это намного быстрее. Правда. Но из-за того, что идет запись, я просто ужасно туплю. Прошло 10 минут, у нас есть дом. В целом звучит уже успешно, конечно. Но не так успешно, как хотелось бы. Крутым вариантом показалось скопировать вот эту траву. Все, готово, как будто вот так и было. Я когда делаю какие-то более масштабные работы, я, понятное дело, делаю какой-то изначальный драфт, а потом уже с дальнего плана начинаю потихоньку все прорабатывать. Тут я сейчас по факту драфт не делаю, потому что мы его сделали за 5 минут, но я уже сразу примерно понимаю, что где. Господи, 18 минут, да все, мы уже почти закончили работу. Я даже не знаю, зачем потом еще нужно будет ее доделывать. Она уже практически готова, правда. Ладно, я шучу, она еще не готова. Так, во-первых, я просто смотрю по тону. Чем ближе к нам, тем темнее будет по тону. Тем понасыщеннее, поконтрастнее. Все-таки вдали дымка, из-за этого у нас детали съедаются. Я пока не совсем понимаю, что я делаю. Я просто надеюсь, что что-то из этого получится. Вот знаете, возникает логичный вопрос: зачем этот велосипедист едет в сторону, где тумана больше? Как бы откуда идет этот туман?
Но знаете, как во всех фильмах ужасов, когда что-то шумит в подвале, и, конечно же, кто-то туда пойдет. Как бы, казалось бы, зачем идти туда, где будет все хуже? Но ведь идут же. И вот у нас такая же ситуация. Тут непонятная дичь, еще больше тумана, и, конечно же, он поедет именно в эту сторону, где больше тумана. Ну, а как иначе? Ну, по-другому же нельзя. Буду 1000 лет расставлять щупальца так, как хочу. Теперь осталось все это по тону подогнать, а это сложно. Поэтому мы будем делать это в максимально ускоренном темпе. Я сделала какой-то ужас. Ну, слушайте, что-то там есть, правда, затемнить-то все равно нужно. Минута, блин, минута. Я думаю, что нужно действовать наверняка просто вот так. Опа, погнали. Блин, ладно. Полчаса получилась вот такая картинка. Конечно, тут нужно еще много чего дорабатывать, потому что передний план получился немного пустоватым, как будто бы на нем чего-то не хватает. Но за полчаса по сравнению с работой за 5 минут можно хотя бы смотреть. Знаете, в целом, если немножечко прищуриться, вот так вот отдалиться, может даже вот так очки снять, вообще нормально. Даже смотреть на нее можно и выглядит вот так. Учитывая, что это за полчаса. Ну а сейчас я попробую доделать уже вот эту картинку, чтобы посмотреть, сколько времени мне понадобится на то, чтобы завершить ее в каком-либо конечном виде. И сейчас вы увидите процесс создания этой работы. Так как я продолжила дорабатывать арт, на который уже потратила 30 минут, первым делом я решила немного рассортировать слои и привести файл в порядок. Можно, конечно, обойтись без этого, но теперь я не ограничена временем, а понимать, где какой объект находится, мне бы хотелось. После этого я занялась доработкой картинки. Больше всего меня беспокоили щупальца на дальнем плане. Нужно было подредактировать их тон и проработать щупальца, которые обвиваются вокруг дома. Тут была заметная проблема как и с тоном дома, так и с тоном щупальца, а еще с их стыком, поэтому все это придется исправить. Вообще следует отметить, что изначально для арта я брала задумку, которую я довольно легко смогу сделать, а то бы я и полчаса могла просто вырезать объекты, что было бы не очень интересно, согласитесь. Когда я делала работу за 30 минут, я старалась, чтобы она в целом выглядела достаточно законченно, и вроде бы это у меня получилось, поэтому сейчас остаются как раз таки мелкие доработки. Больше всего времени занял передний план. Я решила, что он слишком пустой, и сначала я просто хотела накинуть траву, но этого все равно не хватало, и я решила сделать такие колючки, которые будут преграждать дорогу. Дальше дело остается за малым, нужно доработать дым, исправить косячки, и работа будет завершена. Почаще, конечно, нужно делать арт и, возможно, какие-то челленджи, потому что это как-то помогает взбодриться и дает дополнительную мотивацию сесть за работу. У меня, кстати, есть еще одна идея, я хочу сделать арт по вашему необычному описанию. Поэтому, если у тебя есть какая-то безумная идея, опиши ее в комментариях, и, быть может, я постараюсь воплотить ее в жизнь. Чем необычнее, тем лучше. Ну а сейчас мы посмотрим, что у меня получилось с этой работой. В итоге на арт я потратила 1,5 часа, и вы можете сравнить, как будет выглядеть работа в сравнении с артом за 30 минут и с артом, сделанным за 5 минут.
Вот такая работа у меня получилась за 5 минут, за 30 и за огромное количество времени. Уже жду ваши комментарии, что за 5 минут было лучше. Ну а на этом у меня все. Пишите в комментарии, если хотите видеть больше подобных челленджей с фотошопом и 3D-моделированием. А также, если вам понравилось видео, обязательно проверьте, поставили ли вы лайк и подписаны ли вы на мой канал. Огромное спасибо вам за просмотр, удачи вам в творчестве и до встречи в следующих видео. Пока! Ну и, конечно же, огромное спасибо моим бустерам!